обновка в Лаврском дворе. В этот раз повезло падкому на дорогие подарки владыке Павлу. Новенький Мерседес С-класса пополнил автопарк одиозного богослужителя. Мерседес за пару миллионов Павел, естественно, не сам себе покупал, а получил в качестве пожертвования от верующих. Но какие же грехи надо отпустить, чтобы получить такой подарок? Секретные материалы узнали, кто и за что подарил владыке элитный автомобиль. Владыки церковные, отцы духовные, но оказывается не святым духом единым. Владыка Павел, наверное, так сильно верит в Бога, что сумел стать одним из самых богатых украинских церковнослужителей. Благодарю вам за память, за поздравления. Дорогие автомобили под его резиденцией уже не вызывают большого удивления у местных обителей Лавры. Но каждая обновка святейшего автопарка привлекает внимание прессы. Ты хочешь, чтобы я вам камеру, нет. Опальный богослужитель всему знает цену. Простому журналисту к нему не подступиться. Если ты не на элитном «Мерседесе». Ты Павел, здравствуйте. здравствуйте. А можно с вами поговорить? Секретным материалом стало известно, что с барского плеча известного бизнесмена Владыке Павлу в очередной раз достался новый «Владыка-мобиль». До блеска отполированный черный Мерседес С-класса с авторским салоном, тонированными окнами и хромированными дисками отныне украшает нескромное бытие слуги Божьего. Но имя своего благодетеля Павел так и не осмелился назвать. Вместо этого разыгрывает перед журналистами настоящую комедию. Владыка, а кто вам подарил недавно новый мерседесик? Вы? Вы не помните? Я? Да. Так откуда же мне? Ну, откуда я знаю, раз... Подарок стоимостью в 3 миллиона гривен не каждому по карману. Но благословение у этого владыки получают только состоятельные люди. Теперь, а я и не знал, что вы такая богатая. Так, а? Выходить из образа, артист Владыка Павел не спешит. Как ставил новый Мерс на учет в МРЭО, тоже подзабыл. Никто Смотрите, 9, 9 апреля да. 2015 года да. был зарегистрирован новый Мерседес. Да вы что, я не знал. Вы не знали. Да, да. Характеристики новой машины Владыка Павел также обсуждать не намерен. Вместо этого продолжает этот театр одного актера. А как удобная машина? Ну если вы подарили же с любовниками, что нельзя было узнать. По легенде святейшего Мерседес ему подарили журналисты секретных материалов, а также их любовники. Но на продолжение сказки у Павла фантазии так и не хватило. С а например, с какими? Вот, с какими? Пишите, пишите. Конечно. Вот пишите. Так вы а знаете, кто любовь? Вас дарила, вас дарила. Я дарила. Да. Так откуда же у меня такие деньги? 4 да. миллиона машина да. стоит. 4... Общаться с журналистами в подобном саркастическо-оскорбительном тоне владыки не привыкать. Все помнят, как несколько лет назад, услышав подобные вопросы, Павел нахамил журналисту программы «Гроши». Вы не учились брехать, вы как бандиты, вы не, не тупые, нормальные. Ты пришел как бомж. Павел привык к очень дорогим вещам и не привык их скрывать. И тем более оправдываться за такие подарки перед журналистами. А желающих одарить владыку всегда хватало. И, кстати, выяснилось, что Павел почему-то оформил подаренного коня не на себя. На машине ездит владыка, а владеет ею 20-летняя жена бывшего помощника Павла Екатерина Хреницкая. Ее муж – настоятель храма великомученика Пантелеймона Александр Криницкий. Узнав о предмете разговора, заметно растерялся. пожалуйста, откуда у вашей дружины появился Мерседес 500? Зарегистрированный на вашу дружину, на якому сейчас ездит владыка Павел. А что у нас думаете? Не, ну, интересно. После неудобных вопросов секретных материалов молодой сановник поспешил сбежать. Вы знаете, что на вашу дружину оформлен автомобиль? Не знаете? И все же нам интересно, кто же тот тайный меценат, одаривший Павла новеньким мерсом. Поговаривают, что владыка мобиль Павлу подогнал бизнесмен Виктор Полищук, владелец торгового центра «Гулливер», магазинов техники «Эльдорадо», банка «Михайловский» и более 10 частных компаний. Но, как говорят, главное занятие Полищука – смотрящий за украинским имуществом беглой семьи Януковича. Пообщаться лично с глубоковерующим бизнесменом нам так и не удалось. Виктор Полищук всегда в тени событий. С прессой общается очень редко и только письменно. По адресу прописки не проживает. Поэтому мы публично просим господина Полищука ответить, действительно ли он пожертвовал элитный автомобиль элитному владыке.